парадной больше не горит свет. И дело не в том, что мне некого ждать. Он приходит, принося с собой едкий запах женщин и сигарет, и косится на мою кровать, в которой ему нет места. И дело не в размерах матраса, конечно. Подвигает стул и садится у изголовья, будто ангел-хранитель, затянутый в кожу, небритый, источающий дерзость и жалость к себе, прежде всего к себе. Он перебирает пальцами мои живые непослушные волосы, слишком светлые на фоне его ладоней, и напевает в полголоса, будто боится нарушить совершенную тишину. В воздухе носится недосказанность и глухое желание, тщательно замаскированное под тяжестью опущенных век. Еще минута, и он встанет, обойдет мою комнату, измерит шагами расстояние от окна до двери. Ровно 7, до кровати чуть дольше, но это уже не важно. Он слишком долго ждал, чтобы уйти, не сказав, как ужасно страдает, как ему одиноко в своей квартире, где каждый раз другая закрывает дверь, как он не спит, чтобы ослабить себя, как он ест кем-то приготовленный завтрак, думая о том, что будет завтра, кто будет завтра и будет ли завтра, как он скрывает свое нутро, пряча его в разномастные одежды, глухую броню, как он курит, ратуя за ЗОЖ и прочую ерунду, которая делает его похожим на остальных, как боится быть похожим на них, серокожих, безогненных, остальных. Как он глушит желание позвонить, дабы не показаться одним из них, как терпит колючие выпады брошенных, лишь бы не быть злее, хуже, чем есть, как он не жалеет своих поцелуев, раздавая их как знамена, ставя галочку напротив очередного имени, как боится достигнуть финиша, вмазаться в стену, как канифолит всех девочек, доводя до предела бедняжек, как он пошло шутит. Плачет в кулак по-мужски отрывисто, как после наказывает себя за слабость, как презирает слабость, как объясняет себе свое безумие, тотальное, горячее, как бережет свой хаос, мятеж и дестрой, не позволяя кому-либо вмешиваться, как ныряет и в секс, и в бокс с головой, чтоб не видели, что живой, что истошно живой, как глотает стихи, одинокий мой страшный сон, черный и грешный, вычурный, безобразный Бог, вычурный, безобразный Бог. Это все, спасибо большое. И особенно большое спасибо Ване.